Моє вітання. Ви дивитесь Крим Реалія. Програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в анексованому Криму. В цьому випуску ми поговоримо про демократію по кримськи 14 вересня. Цього року в Криму відбудуться перші вибори після російської анексії українського півострова. Кримчани очікують, що після них вони отримують нові обличчя та нову владу. А як насправді досліджували наші кореспонденти? Це відео було знято 2012 року. Тоді ці люди називали себе патріотами України, членами команди президента та клялися у відданості Януковичу. А це 2014 рік. Той самий Сімферополь, майже ті ж самі обличчя, лише гасла та прапори змінилися. 14 вересня кримчани підуть голосувати на виборах до так званої Держради Криму та у місцеві органи влади. Загалом, за даними ЦВК Росії, зареєстровано 12 партій, а конкурс на один мандат становить біля 10 осіб на одне місце. Але, незважаючи на нові назви політичних сил, особи залишилися ті самі, що й були при владі в Криму за часів партії регіонів, зазначають місцеві політологи. Во-первых, реально это будут первые безальтернативные выборы в Крыму. Потому что при всем монополизме партии регионов в, советско... Извините, в украинское время во время Украины хоть слабенькие, но определенные альтернативы были, и людям было что выбирать. Большой перезагрузки власти не будет, мы увидим много прежних лиц, это вполне естественно. Но появятся и лица новые. Ну и последнее, на что мне бросается в глаза, это какое-то такое, знаете, очень небрежное ведение избирательной кампании. Вот как участник многих компаний, я должен сказать, что вот такого то вот несерьезного отношения я не встречал давно. Посмотрите хотя бы на фотографии на бигбордах. Ну, надо просто себя не уважать, чтобы такие непрофессиональные снимки с нерасчесанными кандидатами, с полууголовными физиономией в некоторых случаях, ну, сделайте же вы, подретушируйте, сделайте из него человека. Что же вы, никому это не надо, и так сойдет. Как отзначают политические эксперты, все российские партии, которые нещодавно появились на В півострові у своїх списках мають знайомий кримчанам обличчя. Так, єдина Росія на чолі із Сергієм Аксьоновим є провладною, а за своїм складом має найбільшу кількість представників колишньої української партії регіонів. Далі йде справедлива Росія, керівником якої в Криму є колишній член партії регіонів та екс-спікер Верховної Ради автономії Анатолій Гріценко. Патріоти Росії та її Кримський керманич також колишній член партії регіонів, а зараз віце-прем'єр Сергій Доніч. А ось партію Родіна очолив опальний екс-народний депутат Верховної Ради України Вадим Колісниченко, відомий своїми українофобськими настроями. Окрім нього, у списках партії екс-президент Криму Юрій Мешков, кримські депутати Олександр Мельник та Яніна Павленко. Якщо проаналізувати списки цих партій кажуть політологи, то виявиться, що більшість тих, хто був у лавах партії регіонів Криму, перейшли у російські провладні партії та змінили у своїх кабінетах лише портрети президентів Януковича на Путіна. Екс-голова Верховної ради Кримської автономії, а нині голова так званої Держради, регіонал зі стажем пан Константинов. погоджується, що проблема є. Всі хочуть нових літ. але питання, де їх взяти? Привезти привести Москви? Ми все-таки видеть крымские кримські портрети. Тим менее, будемо обновлятися більше, ніж на 50%. Я вважаю, що це нормальне партійне обновлення. Передвиборча кампанія в Криму триває, але не без скандалів. Наприклад, палкого прихильника нової російської влади та власника автобусу Тайган Сафарі Парк, у якому спочатку окупації перевозили кримську самооборону, Олега Зубкова виключено із передвиборчої гонки. Як пояснюють ЦВК, причина в тому, що на момент висування кандидатом від партії ро. Він нібито ще був і членом Ялтинського відділення партії Єдина Росія. Хоча сам бізнесмен ці звинувачення відкидає. Мені дуже жаль, що перезагрузка нової партії, нової політичної сили в Криму починається з безсовісної і грязної. манипуляции документами, фальсификации документов. Сегодня, когда э, увидели сильного кандидата, который может э, победить на выборах в Белогорском районе, вот, а кандидат от «Единой России» может проиграть, вот, даже не дожидаясь э, другого админресурса и подсчета на выборах, вот, решили, сперва копались в моих подписных листах, единороссы, А потім, коли е, подписные підписні листи, всі порядке, придумали вот таку схему написати, що якоби не вийшов із членів партії Єдина Росія. А ось кримчани ще досі не вирішили за кого віддадуть свої голоси, та взагалі чи підуть до виборчих дільниць. Определились у нас, ходили з агітатори наші проверяли списки. Ми все в списках є нормально. Всі потім у нас зібрання проводили з що... Выборы в Госсовет предстоящие планируете идти? Нет, конечно. С чем связана такая позиция? Первое решение междиса, Второе, что я сам непосредственно считаю, что эти выборы ничего не дадут. Хорошего. По дому автомата не хочу идти голосовать, честно. Не хочу. Это неправильно. Это неправильно. Я не хочу идти. Я с детства ходил на выборы, но на эти выборы я не пойду. Однозначно. Потому что аннексированная зона. Я не считаю, что это правильно. Аксенов? Да. За Аксенова я душой пойду. Вот. Потому что я люблю его. Вот. Он самый лучший. Он держит, знает и верит. Що чекає кримчан вже цієї осінні не можуть спрогнозувати навіть політологи, але вони наголошують на тому, що для жителів анексованого півострова це насправді будуть перші вибори без вибору. Мирослава Канарська Єгор Старий з Криму. Ви дивитесь Крим Реалі? Сьогодні говоримо про вибори до так званої Державної ради Криму. Гості в студії кримські політологи Сергій Костинський, доброго дня і Володимир Єгоров. Ми вітання колеги. Ну знаєте, я б хотів перше таке питання вам задати. Знаєте, кримчани досить часто кажуть, що у березні вони отримали нову владу а зараз, 14 вересня, вони отримують взагалі нову владу, не корумповану, таку владу, яка буде думати про кримчан І таке інше. Звідки візьметься ця влада? Оце перше моє питання. Давайте. Ну, Желання отримати справедливу власть це логічно, і оно, в принципі, і Україна нічим далі не ушла, Україна тоже, як і Крим, і будь-яка друга страна хоче иметь власть, которой не заботиться. В марте произошло то, что власть не менялась никуда. Просто переставили тех, кому нечего терять в Крыму, и тех, которые согласились пойти, как временная власть, которая поможет оккупации территории. Что происходит сейчас? Сейчас происходит в Крыму легализация власти. Легализация в глазах жителей полуострова. Легализация в глазах мировой общественности, и Россия пытается, чтобы в их ими были продиктованы правила игры. В том, что мы видим там одни и те же лица, и об этом ваш сюжет, в принципе, подтвердил, говорит о том, что перезагрузки власти нет, и этому способствовало то десятилетие до сегодняшнего дня, когда большинство выстраивалось исключительно под партию регионов, и возможность какой-то кадровой ротации в тот момент э, назначались и определялись только угу. с точки зрения.. То есть ничего другого крымчане не смогут утримать и партии регионов в Крыму. Да, только они теперь будут называться партия Единая Россия, угу. Справедливая Россия, ЛДПР и так далее. Даже те же, кто раньше был... Не в партии регионов, ну там та же батьковщина и так далее. Часть людей сейчас в этих партиях не на передовых страницах, э, в, не в передовой, а в штабах, а Те, угу. которые будут претендовать в исполнительную власть, там, Дякую. часть Батькивщины вообще был в ДПР. А, Сергей, как вы уважаете? Я хочу дополнить коллегу, я с ним согласен в этом. Хочу отметить тот факт, что в 2013 году вся страна хотела перемен. Это понятно по антимайданам Севастополя, Керчи, Симферополя, по майданам Киева, Львова, Донецка и так далее. Только на материковой части Украины было понимание, что на Изменения в политической сфере, на изменения в обществе должно влиять само общество. И поэтому мы видим на сегодняшний день в Украине большую активность третьего сектора, общественных организаций, которые обеспечивают определенное давление на власть и являются локомотивами реформ. В то же время в Крыму, в частности... А uh, сложилось, що обеспечить реформи і зменшення, в которых какая-то третя сторона. То есть це опять же uh, наша байка приїде на вот дітей. Uh, я нас не, я не розумію. Тоді знаєте, я що не розумію, Кремчан да? кажуть, ми отримали нову владу, ми дивимося на обличчя цієї влади. Ми бачимо там ті самі прізвища. А крымчане кажут, нет, это влада нова. Смотрите, доверили изменения Российской Федерации, государства. Но Российская Федерация аннексировала Крым, опираясь на устоявшуюся крымскую политическую элиту. Переворот произошел с помощью него. На кого Российское государство должно рассчитывать в Крыму? На каких новых лиц? оно рассчитывает только на тех, кто э, обеспечил свою лояльность угу. и кто э, обеспечил изнутри аннексию. Добре, Володимир, а как вы вважаете, чи можливо взагалі казати, що з'являться там якісь нові обличчя під час цієї виборчої кампанії? Ну, во перше избирательная кампанія в Крыму подходит к концу, и там новых лиц практически не появилось. Это раз. Второе в том, что есть определенная игра, которая дает свои результаты на патриотизме. На той ошибке партии регионов, когда они допустили, когда партия регионов избрала президента, а потом были местные выборы, и когда они получили полную власть по острове, они поняли, что те элиты, которые есть, они не способны сегодня эффективно что-то выстраивать и выстраивать под президента. И тогда появился макеевский десант, всем известный, всей Украине известный. И Россия в этом плане воспользовалась через понимание настроений всей элиты Крыма, которые сидели все это время, выжидали ну, с определенной долей негатива, отжимали бизнес, перестраивали все финансовые потоки под команду Макейских и так далее. И они этим воспользовались. Они подняли тех, кто за это время выпал тот же Гриценко, который вернулся в активную политику и как его макейская команда опустила вниз, тот же Мельник, который во время жерты не вылазил нигде, а сейчас у него практически две партии идет, партия, которую возглавляет Дольнич, который всегда являлся его человеком, и партия, где якобы Колесниченко. на самом деле всеми процессами руководит Мельник. И вот это снятие О. Зубкова, которое вы показали, угу. это не конфликт Зубкова. Зубков на своей памяти поменял столько партий. Ну, только с Куницыным может соревноваться по смене партии. Так вот, ни, ни, никто Зубкова не снимал. Ослабляют Мельника и ослабляют Аксенов. У них один интерес в Симферополе – бизнес, стройка, помещение. И это проявление бизнес-конфликта, а не какой-то политической игры. Почему? Потому что какая политическая игра? Вот я соглашусь с коллегой с Дмитрием Амельчуком, которого показывали, там нет альтернативы. Единственная игра идет, политическое соревнование, это внутри Меджлиса. Потому что власть пытается подкупить определенных людей от Меджлиса, показать, что крымские татары строят вертикаль власти. Хотя вертикаль угу. власти никто не строит, ее назначают. О, назначаю. И тому, э, такие пытания мы маем перейти к э, другому сюжету. А кто на самом долю Крыма и крымчан? Сергей. Ага. Я бы хотел, если честно, если позволите, немножко вернуться к предыдущему вопросу, потому что у меня есть определенный комментарий. Ну, прошу так, Стисло. Я хочу сказать, что та структура политического поля, который есть в Крыму, она выстраивается по шаблону, который уже создала партия регионов. Она характеризуется воссозданием жесткой административной вертикали, которая сопровождается одновременно жесткой партийной вертикали. Нельзя быть чиновником, если ты не состоишь в партии власти. А расчет идет на то, что Крымчане голосуют как раз за партию власти, которая демонстрирует свои пророссийские взгляды. И роблять в это завжди. Я делаю это, это не всегда, естественно. То есть хочу отметить, они голосуют, голосуют не за русские партии, а за пророссийские, а за, за партии, которые поддерживают как раз взаимодействие на уровне государств. Такой партией была партия регионов. Сегодня посредников не нужны, эту функцию выполняет Единая Россия. Поэтому сегодня, на мой взгляд, есть понимание, что в Крыму Создается такое, такая структура поля, что будет существовать только в парламенте Крыма единая Россия и э, уже ставшие традиционными псевдооппозиционные политические силы, как КПРФ. И э, ЛДПР. То есть не просто так уменьшено количество депутатов э, в так называемом э, госсовете до 70%. 75 э, мандатов. Это дает преимущество партии, которая имеет більший перевес угу. по пропорциональной системе голосования. Добре, что будут мати кремчане, кто будет им призначать цю владу? Но, если можно, я буквально uh -huh. повтор... проговорю этот uh -huh. момент. То есть, смотрите, что будет происходить на самом деле? Будет, будет убиваться всякая конкуренция. Uh -huh. Это характерно для всего политического пространства России. Конкуренции не существует. Оппозиционные партии, они санкционированы. Они санкционированы, оппозиционные партии и лидеры, они сталкиваются в маргенез, либо их лидеров репрессируют. И поэтому в Крыму будут существовать только Главная партия Единая Россия и те, кому разрешат. Вот, например, партия Родина сегодня вступает в определенный конфликт, она отбирает голоса у Единой России, и поэтому она уже создает определенную опасность для стабильности по голосованию в том же Госсовете. Поэтому это не нужно. Плюс там идет борьба за приватизацию Крым наш. Кто совершил Крым наш? Вот сегодня Аксенов и Константинов убедительно приватизируют этот бренд и как бы обеспечивают Ooh. Как бы mm -hmm. вписують себе в історію і всі, хто помогали, в тому числі і зубков в общем-то випадають із ети історичної канули сьогодні. Це дуже символічка борба. Дяку можна дякую. А далі в нас нас просто чекає ще другий сюжет вже у вересні. кримчани отримують нову місцеву владу, але за мерів мешканці півострову більше не голосуватимуть. Що змінилося після анексії? Дізнавалися наші кореспонденти. Ще два роки тому кримчани самі обирали собі мерів та селищних голів. Тепер, після того, як на півострові закріпилася самопроголошена проросійська влада, про такі демократичні процеси можна забути, кажуть політичні експерти. І нагадують, що ще в червні кримські депутати скасували пряму виборність мерів жителями. Тепер їх призначатимуть місцеві депутати, кількість яких також скоротили у два рази. Але про всі ці нововведення багато кримчан чують уперше. Я не знав. що... Не Потому что времени не хватает, чтобы узнать. Вот это я не знаю еще. А газеты нет, никого нет где-то. Ну агітація може бути, какая Агітація, нічого не знаю. Кримська так звана влада пояснює прийнятий закон тим, що саме виборність мера людьми робила його корумпованим. Тому, якщо його будуть обирати депутати, то корупцію буде зруйновано. Принаймні так вважають у держраді півострова. Більш того, тут акцентують увагу ще й на тому, що вони намагаються повністю повторити модель місцевого, начебто, самоврядування, яка прийнята на території суб'єктів Російської Федерації. Я думаю, що в этот раз очень много зміниться, тому что я думаю, що Росія не допустить корупції і прийдуть люди, которые дійсно хочуть улучшить жизнь кримчан і существенно влучиться. Навіть сейчас вона уже почала улучшаться. Жизнь ми це чувствуем. Але експерти справа наголошують, що нічого нового в цьому виборчому законі немає. Так робили ще за часів радянського союзу. Тоді також обирали депутатів, які потім обирали голову рекомендованого комуністичною партією. Фактично кажуть політологи, це означає, що рівень корумпованості навпаки зросте, бо кандидату у мери буде простіше і дешевше домовитися з кількома депутатами, аніж агітувати тисячі виборців. По стоимости избирательной кампании городские выборы в городские головы всегда были одними из самых дорогостоящих и э, намного проще обеспечить себе большинство в городском совете, даже не весь городской совет или там не не со всеми, а просто договориться с большинством для того, чтобы получить решение о город... о назначении городским головой. По большому счету э, они, будут, выбирая депутата городского совета, возлагают надежды на него как на представителя своего какого-то района, своего округа, э, и э, они... Ні, не знають хто із цих депутатів стане городським головою, які у нього цілі, програми, і собственно говоря, он не да... не буде ответственним перед виборцем напрямую за свої дії. Крім цього, у законі прийнятому кримськими депутатами, немає такої процедури, як відкликання чи припинення повноважень голови. А тому зазначають політологи, тепер діяльність кримських мерів будуть повністю контролювати партії, від яких вони балотувалися у депутати Агня Грабовська, Семен Ставицький з Криму. Ви дивитесь Кримреалі, сьогодні обговорюємо кримські вибори. Перші вибори з часу анексії півострова в нашій студії кримські політологи Сергій Костинський та Володимир Єгоров. Колеги, ну дивіться. Дуже цікава жіночка сказала, що прийшла нова влада, да, вона є чесною, вона є непідкупною, вона є некорупційною. І, власне, вони екстраполюють всі ці а, якості на тих людей, яких вони зараз обиратимуть. А скажіть, будь ласка, то чи важливо взагалі? Евних, них такая возможность выбирать мэра, может для них це вообще целом, не важно? Ну сегодня в тех условиях, в которых есть Крым, выбирает мэра или не выбирать, не имеет никакого значения. Почему? Потому что выборы не в априори не могут быть честными. А во-вторых, вот в нынешних условиях что получат? Получат мэры всех городов будут представители только Единой России. Буду, Вы они в тему. Да, да. И будут зависеть не от мнения избирателей, громады, а будут зависеть от Аксенного, Константинова или какого-то чиновника в Кремле, который захочет условно завтра дачу посередине какого-нибудь поселка или прибрежной территории, которую они теперь могут застраивать. То есть Командовать мэрами будут уже даже и не депутаты, потому что депутаты точно так же будут, они же в основном-то будут завязаны на политическую силу, и она будет определять. Севастополь, все годы независимости, боролся и возмущался против назначения мэра, потому что это не работает. Что назначают людей не по профессиональному качеству, там с коррупционной. Там, шлейфом коррупционным, еще что-то. И эта система показала, что она не работает. Так вот, неработающую систему положили теперь на модель Крыма, где везде будут, вот даже сейчас они что делают? Мэр Керчи убрали. А каким образом они убирают? Они его назначали, его громада выбрала. Мэра Евпатории убрали в других поселках. То есть они уже себя ведут так, как будто они хозяи. Им не нужны нормы, по которым люди выбирают, Отзывают, и так далее. Зачем? Они будут назначать снимать. Угу. Ты поиграешь под дудку Константинова и Аксенова. Хороший мэр, погладим, премию дадим, грамоту дадим. Плохой мэр, но ну, не громада это решит. Это теперь будет решаться исключительно в комитетах. А в, я еще люди Это влаштовые. Ну, не секрет, что крымское сообщество в большинстве своем представляет собой такую политическую культуру, которая называется патернализм, в зависимости от государства, когда общество не проявляет инициативы, не является субъектом политического действия, оно ждет инициативы со стороны государства. И в, этом, в этой ситуации большинство, ну, я не хочу сказать большинство, но большой части крымчан, в принципе, такая власть импонирует. Сильная, Инициативная, в которой, которая заботится только о политической стабильности, где нет непонятного хаоса и какой-то политической непонятной конкуренции. Все очень понятно. Есть вожди. Даже посмотрите, воссоздается федеральная модель, когда у нас два человека управляют, в России два <связано> человека управляют страной, здесь два человека управляют одним регионом. Плюс еще создается и российская региональная модель, когда во главе региона стоит определенный тейп. То есть, условно говоря, в списке Единой России, которая является доминирующей политической силой и не приемлет любого рода несанкционированной оппозиции, кооптируются люди, которые зависимы либо сработались, либо являются родственниками лидеров. И эта кооптация позволяет политическим лидерам региона, в данном случае Аксенову и Константинову, которые сформировали списки «Единой России» только из приближенных людей, лояльных к ним и к Российской Федерации, полностью обеспечивать управляемую вертикаль власти на всіх уровнях. Возможності назначення меров ще більше мають угу. эту ситуацію управляю. Зрозуміло. Слухайте, і останнє питання дуже стисло. Да? Скажіть, будь ласка, якщо кримчани а, зараз не вважають себе обманутими, да? їх ніхто не обманював. Вони так вважають. Ну, більшість ми робили такі опроси. А, чи після цих виборів як вони будуть себе почувати? сложный вопрос я думаю что будет, будет определенная доля крымчан которые как и до этих выборов до выборов так и после будут считать что жизнь улучшается. Угу. при этом они будут себя уговаривать во всем даже в том что будет плохо они будут думать что хорошо ну переходный период что делать другой части крымчан которая вот здесь я видел в вашем угу. вопросе представлена которые не готовы это принять и не примут часть из них переедет но я бы рекомендовал не переезжать, потому что чем больше будет сторонников адекватных, они будут видеть и критиковать. Крымчанам нужно делать поступать так, как поступает другая часть Украины. Объединяться и противостоять этому. Через дякую, движение, дякую. через все. Иначе другого выбора нет, дякую, не будет никакого. Я хорошего царя. Хотел бы царя. добавить, что угу. сегодняшнюю уже часть общества, это примерно 11%, тех, которые голосовали за Народный рух Украины, за Батькищину, за Свободу и так далее, это не менее 11% избирателей, они идут во внутреннюю эмиграцию. они не будут принимать участие в политической угу. жизни. Я думаю, что таких людей будет становиться больше. И будет Мне кажется, что в политике в Крыму пока що наблюдатися буде процес маргіналізації политической жизни, к сожалению. невтішний прогноз. Дякую, Сергій Костинський, Володимир Егоров, Кримські політологи. Сьогодні в програмі Крим Реалі» ми говорили про так звані вибори 14 вересня. Перші вибори на півострові після анексії Криму хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Кримреалі. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну, а з вами був Олександр Янковський та Кримреалі. До нових реальних зустрічей.